Еще один проверенный временем экспонат нашего печного музея. Печь термофоровская ТМФ, которая сейчас называется Герма. Печь так называемая колпаковская. Принцип работы заключается в том, что дымовые газы собираются наверху печи, создавая такой колпак печных газов, тем самым задерживаясь и отдавая тепло по максимуму. Здесь вот этот вот колпак печных газов можно использовать как, соответственно, духовку. Сама топка путирована шамотным кирпичом, большой дверник, чугунная дверка. Ну и модные в тот момент конвекционные трубы. Тогда их компания Термофор пихала куда только возможно, начиная от топительных и заканчивая банными печами. Даже такие раритеты вы можете приобрести у нас в компании Бар Горького. А магазин наш находится по адресу город Бор, улица Советская, дом 7, корпус 3, телефон 83 044 0808. Ждем вас.